А, точно. Всем привет! Сегодня мы играем в 99 ночей, если кто-то пройдет домой. И я сейчас одна, если кто-то пройдет, если что, я не виновата. Я сразу же отключу запись. Такая у меня база, я спасла одного ребенка, у меня одна кроватка. У меня вот так вот облутана карта, но я ее не хочу лутать пока что. Мне надо много дерева, потому что... Давайте туда немного сбегаем. Нет, давайте вот туда, я там не была. Подгончик. Ой, извините, я не знаю, что говорить. Да. Из-за того, что у меня мало еды на базе, приходится постоянно пока что-то добываю. Чтобы сделать? Я хочу сделать себе мини-базу. Вот. Что еще хочу? Ну, полочку сделаю. Так, что я... Вот мне надо фермер... Короче, грязь поставить. И еще много дерева надо. Я рядом поблизости дерева и нет. Ладно, будем наблюдать. Когда день?
Хорошо, идем добывать себе хавки. Пу-пу-пу-пу-пу, заварил-ка кофе. У меня уже есть такой. Так, скоро должна наступить ночь, так что бежим назад. Я хавать хочу, Коля. Так. Уголь. Ты будешь на своем месте сидеть. Что у нас? В газонокосилку. Ой-ой-ой, больше не надо, они очень много дают. Мне расширять карту не надо, спасибо. Опача. Сейчас еще один ярд сделаю себе. Опа. И стоять. Опача. Ну разве не прелесть? Мне кажется, прелесть. Ну реально прикольно. Так, ну топливо у нас здесь, да, лежит? Я как понимаю, я как понимаю. Так, мой пьедестал не обеднеет. Да блин, ну ладно, сбираю. Вот носится. Спасибо. Еще базар. Капец.
Мне надо еще 15 деревьев. Это мне в домик. Не люблю атаки, я боюсь атак. Извините, я буду сидеть в домике и обсираться то, что сегодня атака. Ну, может, через щелочку папа будет. Ой. Какие кнопки? Мне страшно. Да. Брось. Сейчас я отсюда последнего сбегарю. Все? Ух, это был последний. Я же говорю, я боюсь этих атак. Поэтому я строю себе эту мини-базу.
свою задачу добывать миллиард деревьев. Найду кофе, конечно. Нет, найду не кофе. Сейчас буду еще и добывать. Волк. Добуду. Чтобы было что похавать. Ягодки буду кушать, морковь. Сейчас еще главное еды чуть-чуть добыть. Короче, вернусь к вам в следующей серии, когда у меня будет уже дофига всего.